И бушует, и стонет вокруг. Это море греха мировое. То на миг остановится вдруг, то нахлынет кипящей волною до последних пределов земли и до самых краев отдаленных. Эти волны греха доползли и покрыли собой беззаконных. И исполнив лице всей земли беззаконий греховного смрада, человека они низвели до глубин преисподнейших ада. Было трудно, но смог человек человеческой чести лишиться, во грехе проживая свой век, не желая пред Богом смириться. Неужели за тысячи лет было опыта горького мало? Неужели тебе, человек, к вразумлению его не достало? Неужели тебе не видны все плоды твоих дел сокровенных? И не знает ли совесть вины за убитых тобой и растленных? Сколько можно свой ум уклонять от познания истины вечной и все силы свои прилагать к этой жизни земной скоротечной? Ведь не пищею жив человек, он лишь плоть свою пищей питает, но по жизни, свершая свой бег, он заботы другой и не знает. Это лето дождит, нашу землю водой омывая. Только кажется мне, это слезы о роде людском. Мы бездумно живем, во грехах свою жизнь коротая, о бессмертии забыв, помышляя о счастье земном. Как же случилось, что сердце ко лжи уклонилось? Как же так стало, что совесть судить перестала? Небо забыто, грехов пеленою закрыто. Пропасть пред нами, а мы возрождения ждем. Мы не помним родства, веры предков великой и славной. Мы не дети Владимира князя, что Русь окрестил. И от матери церкви ушли православной. Божьи храмы и души пусты, и так жить нету сил. Вот как бывает, пустоты ведь природа не знает. Где было Божье, тотчас наполнилось ложью. В плен взяты души, дьявол их крутит и душит, а ведь Господь за нас кровью своей заплатил. Так зачем быть рабами греха и звать это свободой? Задыхаясь от жизни плотской, крик души презирать, оставлять позади бесполезно прожитые годы и на вечную муку за гробом себя обрекать.
тьма наступает, мир во грехе утопает, но сквозь столетия солнце духовное светит. Прочь оправдания, душу целит покаяние. Долго ли Божьему Сыну его ожидать? Это лето дождит, нашу землю водой омывая. Только это не дождь, это слезы о роде людском. Мы безумно живем, во грехах свою душу сжигая, о бессмертии забыв, а мечтая о рае земном. О бессмертии забыв, а мечтая о рае земном.